Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:25, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Сегодня теплее, чем в предыдущие дни. Сейчас на градуснике приблизительно 29, а то может быть и 30 градусов. То есть вчера было на 2 градуса ниже. Ощущается, конечно, хотя до обеда было очень даже хорошо. Ну ничего, лето еще не закончилось, поэтому может быть и жарко. Нормальная летняя погодка. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, хотя несколько бахов были. Сирена, как обычно, можно сказать, не умолкает, включается и включается. Во всем остальном все в городе продолжает работать, ездит транспорт, и наши люди живут своей обычной жизнью. Вы, наверное, видели, какой прилет был по Константиновке. Я новости и не смотрю намеренно, и не успеваю, в принципе, их смотреть. Но сегодня позвонили знакомые, которые часто бывают в этом городе, и рассказали об этом прилете. Снова погибшие люди, мирные, снова раненые. В общем, эскалация продолжается и у нас, и вообще. Как посмотрела сегодня, можно сказать, волосы дыбом встают. Выражаю соболезнования семьям погибших, скорейшего выздоровления раненым людям. И вот из-за этого события я сегодня сама не своя. И говорю сейчас хейтерам, которые начнут писать, и ботам, одни и те же фразы, как обычно они это делают. Я соболезную всем погибшим, где бы они ни были. Поэтому не надо писать, что я говорю за Константиновку, а не говорю за другой город. Я не могу озвучить в своих видео все города, там, где происходит этот ужас. А он происходит каждый день и много где. Константиновка рядом с нами, это, можно сказать, наш тоже город, каких-то 30 километров, а по прямой еще меньше. И наши люди очень часто, многие туда ездят. Не знаю, друзья, какое у вас чувство, у меня сейчас такое чувство, что этот кошмар никогда не закончится. Хоть я вас и подбадривала, и говорила, что скоро конец войне, но сейчас посмотрела. Или же это все действительно идет к концу, и такое происходит, или же эта эскалация еще надолго. Сегодня, друзья, как и говорила, занималась целый день консервацией, готовкой. Целый день была на кухне. И замечаю, то ли я стала такая медлительная, то ли время так быстро летит. Еще лет 10 назад я бы горы перевернула и сделала бы намного больше. Я, конечно, сегодня закрыла все огурцы, порезала все на икру или сате. Все надо пережарить еще и выложить в лоточки, заморозить. Конечно же, помимо этого я еще готовила кушать, потому как нужно было готовить. Ну, естественно, делала те дела, которые нужно делать, независимо, готовлю или консервирую. И уже так устала к концу дня, что просто нет сил. А тут еще эта новость с Константиновки. Но сама сижу сейчас и думаю, сколько бы мы ни возмущались, сколько бы мы ни горевали, а все равно жить нужно дальше. Делать свои дела. Сейчас происходит то, о чем я много раз уже говорила, что все может измениться буквально через минуту. Так у нас уже было, так происходит и сейчас. Поэтому никто
не знает, особенно обращаюсь к экспертам, которые постоянно пишут комментарии. У вас будет так, у вас будет сяк. Вы тоже ничего не знаете и знать не можете. Я думаю, будет так, как никто не ожидает. А нам остается только терпеть, как-то выживать, не опускать руки. Все равно все когда-то закончится. Сегодня, друзья, у меня картошечка тушеная в соусе на бульоне. Вчера варила крылышки и кое-какое мясо с домашней курочки. Остался немножко бульончик. И я решила потушить в нем картошку. В общем, вот такая жиденькая, я называю жиденькая картошка. С морковкой, с луком, с приправками. Лавровый лист и добавила куркумы для вот такого вот желтенького красивого цвета. Я думаю, Андрей будет доволен. Он любит вот эту жиденькую картошку. Очень вкусная. Ну и, естественно, у меня сегодня котлетки. Сделала я котлеты. Котлеты из домашней курочки и постной свинины. Тоже очень классные котлеты. Пышненькие, сочненькие. Я их жарю, потом довожу до готовности в микроволновке. Получаются изумительные. Вот такое у меня сегодня меню. Здесь уже режу баклажаны на сате. Вот сейчас буду следующее резать. Сделаю сате, остужу и разложу по лоточкам. Отправлю в морозильник. Это будет на зиму. Сегодняшние результаты моей работы. Немного. Но все остальное стоит еще недоделанное. Что я уже сделала? Это 3 баночки огурцы по-фински. Все-таки решила сделать, потому как очень вкусные огурчики. И 4 баночки салата, который есть на канале, типа неженского. Очень вкусный салатик. Огурцы по-фински. Почему сделала? Одна подписчица написала мне в личку и показала, что она закрыла эти огурчики. Спасибо ей, что напомнила, потому как за эти огурцы я совершенно забыла. Ну ничего, теперь уже 3 баночки есть. В общем, все огурцы, которые мне вчера дала Танечка, я закрыла. Теперь у меня стоит все нарезанное на сате. Сейчас сниму видео и буду заниматься дальше. А эти огурчики стоят, остывают. А еще Андрей сегодня съездил на базу и взял помидоры. Взял он 5 килограмм, я ему сказала. Посмотрела, у меня 6 литров томата осталось с прошлого года. Поэтому 4-5 литров закрою и хватит. Помидоры я еще заморозила. Сделала ж борщевую заправку. Поэтому на борщи мне этого всего хватит. Все, вот это взяли помидоры. Перекручу, закрою, и на этом все. На сегодня, друзья, все. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо. Все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Всем мирного неба. Всем добра, крепкого здоровья, терпения. Берегите себя, своих близких. Всем до завтра. Пока-пока.